Нельзя винить Путина в том, что происходит с гривной. Нельзя винить Путина в том, что происходит с инфляцией. Нельзя винить Путина в том, что происходит с коррупцией. Нельзя винить Путина в том, что нет ни одной реформы. Ни одной. Ни налоговой, никакой, ни судебной, никакой. Поэтому мы как бы, знаете, вы нас всех запишете в...